Успішна, активна, це сучасна українська жінка. Утім, у вирі подій ми так часто забуваємо про найголовніше наше здоров'я страхування найціннішого здоров'я, дуже розповсюджене явище за кордоном. І, як виявляється, подібні програми нині існують і в Україні? Цю рубрику створено за підтримки компанії Медлайф Україна. Отже, зараз я вже готова представити нашого гостю. Це Інна Белянська, член правління, директор департаменту індивідуальних продажів компанії MetLife. Вітаю вас у нашій студії. Добрий день сьогодні. Пропоную поговорити на таку тему як страхування жіночого здоров'я. Нещодавно я дізналася, що нині в Україні вже працюють, вже існують для цього спеціальні програми. Можете нам про них розповісти? Вы знаете, в мире существует достаточно много программ страхования на случай наступления критических заболеваний, онкозаболеваний у женщин. В Японии, например, такие программы составляют около 80% продаж для женщин. Я могу только рассказать, конечно же, об этой программе на примере компании MetLife. Полтора года назад наша компания представила специальную программу страхования жизни для женщин, направленную на защиту от наступления онкозаболеваний женских органов. Благодаря ей каждая женщина в Украине теперь может себя финансово обеспечить на случай наступления данного заболевания. К сожалению, как констатируют врачи, сегодня онкозаболевания выходят на первые позиции. И если говорить о причинах женской смертности, то, к сожалению, смертность в результате рака именно женской репродуктивной системой занимает одно из первых мест. Статистика указывает на тот факт, что 40% женщин, которым диагностировано онкозаболевание, именно имеют проблемы с онкозаболеванием женской репродуктивной системы. Это 4 из 10 женщин с онкодиагнозом. 20% приходится на рак молочной железы, 10% на рак матки, и 10% приходится либо на рак шейки матки, либо на рак яичника. Как утверждают национальный институт рака, по результатам 2015 года в Украине было только впервые диагностировано более 14 тысяч случаев заболеваний молочной железы. И ситуация, к сожалению, только ухудшается. И в зону риска попадают женщины старше 30 лет. А на сегодня наша задача, конечно же, не напугать наших зрительниц, а просто заставить их задуматься. Задуматься о себе и о заботе о своем здоровье. Так, дійсно, статистика просто вражає, але все-таки, якщо ми повернемося до програм страхування жіночого здоров'я, у разі діагностування онкозахворювання, які саме можливості, що саме жінка? По програмі страхування жінського здоров'я може бути застрахована жінка в віці від 18 до 60 років. Покриття розпространяється на случаї діагностування рака женских органов. А наши женщины могут приобрести программу на один год либо гораздо более длительный срок, что гораздо выгоднее, потому что в течение всего э, действия срока договора страхования она будет находиться под защитой компании MetLife. В случае диагностирования рака женских органов наша клиентка получит сразу три выплаты, и каждая из этих выплат имеет свое целевое предназначение. Первая выплата э, нацелена на предоставление э, финансовых средств, которые будут направлены непосредственно на лечение либо оперативное вмешательство. Поэтому э, здесь и сумма выплаты самая большая, и она варьируется от 100 тысяч гривен до 600 тысяч гривен единоразовой выплаты. Сумму выплаты определяет сама женщина в момент э, покупки программы страхования жизни. Ну и, конечно же, она зависит от суммы взноса, которую наша клиентка согласится вносить по данному договору страхования. Вторая выплата – это выплата, которая направлена на компенсацию затрат в тот момент, когда наша женщина находится на лечении в стационаре. И выплата это составляет от 100 до 600 гривен в день за каждый день пребывания в стационаре сроком до 30 дней. Но, как показывает практика, больше женщин и не находятся в стационаре. Если говорить о третьей выплате, то третья выплата больше идет э, как выплата на восстановление. Если наша клиентке будет диагностирован э, такой страшный диагноз, то компания MetLife ей в течение года, то есть 12 календарных месяцев, будет выплачивать ежемесячно сумму в размере от трех до 7 тысяч гривен. Как вы понимаете, очень часто женщина э, вынуждена уйти с работы для того, чтобы лечиться да, от такого страшного э, э, заболевания. И эти деньги направлены на то, чтобы либо полностью, либо хотя бы частично компенсировать женщине утраченный доход. А чи правильно я вас возразумела, что эти выплаты по страховой программе женского здоровья женщина может вытрачать на властный россуд? Да, вы абсолютно правы. Наша сумма выплаты не привязана к какому-либо медицинскому учреждению. И выбирая сумму покрытия, размер покрытия, женщина, в принципе, должна ориентироваться в первую очередь на себя и на тот уровень медицинского обеспечения. На она рассчитывает или лікатори она на даний момент получает? Ну якщо ми далі будемо говорити про ці програми, всі ми добре знаємо, що лікувати онкозахворювання це досить дорого для кожної жінки, звичайно. А наскільки доступні, я маю на увазі за вартістю ці програми страхування? В первую очередь, конечно же, цена зависит от суммы страхового покрытия, которое выбирает женщина в момент заключения договора страхования, как я уже об этом говорила. Во вторую очередь, конечно же, цена программы зависит от возраста женщины, потому что в разной возрастной категории существуют свои определенные риски заболеть тем или иным онкозаболеванием у женщин. Цена программы нашей составляет в среднем от 800 до 3500 в год. Що в пересчеті на ежедневные расходы составляет около 2,5-10 гривен гривень в день? Що согласитесь, наверно, доступно доступна практично кожній украинской женщине і, наверное, навіть несопоставимо мало з нашими їжеднівними расходами. Ну і наостанок хочу вас запитати: наскільки такі програми вже сьогодні користуються? Попытом. Адже опытом, аж мы знаем, что в Украине пока що, что, на жаль, не такої такой культуры, э, ну, как на Заході, страховать себя на выпадок чего-то. Вы совершенно правы. Уровень финансовой грамотности в нашей стране находится на достаточно низком уровне. Тем не менее, мы видим рост интереса к нашим программам, что выражается ростом объема продаж. Ведь проблема женского рака – это проблема на слуху. Даже если вы или ваша семья не сталкивались лично с этой проблемой, то вы они слышали от круга вашего близкого общения. Чтобы не стать одним из случаев статистики, нашим женщинам нужно соблюдать всего два простых правила. Это медицинская профилактика. Это плановый осмотр у специалиста хотя бы один раз в год. Если вы находитесь в группе риска, о чем вам сообщит Доктор, скорее всего, плановый осмотр вам придется проходить два раза в год. И это финансовая профилактика, страховая профилактика. Это покупка договора страхования, например, такого как женское здоровье. То есть необходимо быть предусмотрительной и ответственно относиться к себе и своему здоровью. Наши женщины очень часто думают о других но забывают о себе и ситуацию это нужно менять. в первую очередь нужно говорить самой с собой, нужно говорить своей мамой, своей сестрой, своей дочерью, своей подругой. Как э, часто они, например, посещают тех же профильных специалистов, например мамолога или гинеколога У кого из них есть э, такие программы страхования? Вы знаете я считаю, что в Украине женщины являются ее достоянием и здоровье женщин, оно определяет здоровье нашей нации, в чем все мы с вами должны быть заинтересованы. И, конечно же, одним из таких советов может быть э, следующий, чтобы женщина не осталась в будущем один на один со своей бедой, она сегодня уже должна встретиться один на один с врачом и нашим финансовым консультантом. Я дуже дякую за те, що ви сьогодні знайшли час. Завітали до нашої студії. Дякую за цю цікаву інформацію. А я нагадаю цю рубрику створено за підтримки компанії Медлайф Україна.